Доброе время суток. Нашел неплохое средство от простуды, от кашля, и боли в позвоночниках, но больше от кашля. Это холстина, пропитанная прополисом. Одна посильнее, другая послабее. Ну, можно обе посильнее, разницы нету. Рублей 300 каждая такая тряпка стоит. У продавцов, на Авито, где угодно найти можно, у пасечников. Применяется просто на ночь. Ложишься, вот здесь пленку постелить, чтобы постель, так сказать, не пропахла, на нее ложишься спиной, а сверху грудь прикрывать тоже пленкой можно, а с помощником вокруг тела обмотать пищевой пленкой. Утром просыпаешься, душ принимать, все, остатки пота и прополиса смывается, а тело идет очень такой приятный запах ароматный прополиса. И все, ощущение такое, как будто тебя высушили, ни кашель, ничего. Все, как бы на этом все, выздоравливайте. Поменьше болейте, всех благ.